И вот сегодня у нас стрим с очень большим сервисом и с талантливым, я считаю, руководителем сервиса и владельцем. Даниил Фролов. Даниила я знаю Так, давно, спасибо. мы приблизительно начинали одновременно. И что меня заинтересовало, сейчас это модно говорить, кейс, да, там, у коучей, то, что ребята начинали в Москве именно на квартире. Это вообще просто крышесносная история. Ты работал, насколько я знаю, в маленьком городе сначала, потом приехал в Да. Москву. Вот. И как все началось? Почему именно квартира? Потому что для меня, то есть, когда я строил свой сервис, было именно, чтобы работать где-то,